среди погранзастав, и росчерков запретов вздыхает мой состав незривый для поэтов, невидимый, поднесь, невслышимый дотоле, а я немаю взвесь, парю во снах юдоли, от боли защищен от вечности тем паче, и пограничник он с собакой возле дачи, удачу сторожа он требует ответа, испробует ножа, и смерти не от ветра, от логоса земли, и от иных созвучий он зло, а мы в пыли, в бездонности текучей.